От лица французского института в Москве и, конечно же, от всех поклонников детектива здесь на встрече с нашим гостем. Знакомьтесь, Мишель Бюсси. Представлять нашего гостя можно по-разному, в огромном количестве ипостасей, но для меня, наверное, важнее всего сказать, что это тот географ, который не пропил свой глобус, потому что Мишель Бюсси по образованию как раз-таки географ, причем не просто географ, а электоральный географ. Это человек, который изучает распределение политических предпочтений в разных регионах и, в частности, может сказать, насколько были справедливыми выборы в том или ином регионе, насколько они соответствуют действительно предпочтениям этого населения. Ну, для нас важнее, эта ипостась для нас понятно, что не актуальна, но детективная ипостась Мишеля Бюсси более востребована, причем в огромном размере сейчас в России. По сути, именно его книги запустили новую волну интереса к французскому детективу. Мы-то все с вами знаем, что мы выросли на Буало Нарсежаке, что мы выросли на даме в очках, на автомобиле с ружьем и на детективах Семенона, который, хотя и был бельгийцем, написал по-французски. И вот мы видим новый французский детектив, который трудно назвать просто детективом. Это роман «Загадка», это роман «Песня», потому что Бюсси всегда предельно музыкален во всем, в своем языке, в сюжете, в тех поворотах, которыми он то и дело удивляет своих читателей. Ну, это все лирика, а если переходить на сухой язык цифр, достаточно сказать, что каждый год Мишель Бюсси продает более миллиона экземпляров книг во Франции. Это в переводе на наши российские реалии это 2 миллиона, потому что по соотношению населения. И это ровно соответствует тому показателю, который показывает у нас самый популярный мужчина-детективщик Борис Акунин, который, как ни странно, сейчас предпочитает жить во Франции. Вот так вот закольцовывается у нас все. Вообще, история самого Мишеля Бюсси, она сама по себе романтичная. И похоже на то, что мы читаем во всевозможных романах о начинающих писателях. Человек, который был уже довольно-таки серьезным ученым, признанным специалистом в своей области, вдруг начинает писать книги. Обходит одно издательство, второе, третье, везде отказ. В конце концов издает книгу небольшим тиражом, буквально там 500 экземпляров, и после этого взлет, известность, слава. И сегодня, как ни странно, книги Мишеля Бюсси являются во Франции самым желаемым рождественским подарком уже много лет. 20 книг, почти 20 книг Мишеля, среди которых не только детективы, но и научные труды по той самой электоральной географии, детские книги, комиксы и адаптации для телевидения. Только за последние годы вышли 3 телесериала или мини-фильма по романам Мишеля Бюсси. Так что мы сейчас можем сказать, что принимаем нашего гостя на абсолютном взлете его карьеры. И что ждет впереди? Загадка. Потому что имя всех книг Мишеля Бюсси, по сути дела, одно. Загадка, тайна, романтика. Ну, прежде чем передать слово вам для ваших вопросов, я все-таки хочу воспользоваться своим привилегированным положением и задать немного вопросов вам, если это возможно. Мне кажется, ну, во-первых, Мишель, я хочу поблагодарить за то, что вы приехали к нам. Я знаю, что вы постоянно путешествуете. Вот сейчас, например, вы приехали в Москву из Санкт-Петербурга, такой был большой перелет. И до этого вы были в Канаде, насколько я помню. Сколько времени вы проводите дома? Я даже не спрашиваю, сколько вы путешествуете, сколько вам удается побыть дома с семьей? Beaucoup de temps tout de même, plus de temps que quand j'étais professeur à l'université. На самом деле довольно много времени я провожу со своей семьей, мне кажется, даже больше, чем когда я был преподавателем в университете. Parce qu'un écrivain est quand même souvent chez lui en train d'écrire. Потому что писатель, как правило, он дома и он пишет. Et je me suis entraîné à écrire avec ma fille qui joue à côté, avec la machine à laver, avec le chat qui miaule, et donc j'arrive à me concentrer quand même. И я научился писать в ситуации, когда рядом со мной играет моя дочка или когда стиральная машинка. И, честно говоря, да, я уже научился, наверное, писать в Donc vivre avec un écrivain, c'est facile parce qu'il est quand même souvent à la maison. И должен вам сказать, что жить с писателем просто, потому что писатель часто дома. Enfin, on croit qu'il est à la maison parce qu'en fait, il est toujours dans ses romans, dans sa tête. Donc
Но, с другой стороны, физически он, конечно, дома, а с другой стороны, в мыслях он вряд ли дома, а он уже в своих произведениях, он все время пишет. Вот, кстати, разница между писателем во Франции и в России. Если у нас любой более-менее преуспевающий человек тут же стремится в Москву, то Мишель Бюсси живет, по сути, в крохотном городке с населением, ну, если я не ошибаюсь, около 100 тысяч человек. То есть, насколько я понимаю, можно сказать, что вы знаете в лицо и по имени чуть ли не каждого жителя города. И каждый знает вас. Oui, j'habite une petite ville près de Rouen, en Normandie. Да, действительно, я живу в маленьком городе, недалеко от Руана, в регионе Нормандии. Mais c'est vrai qu'en France, on dit que pour réussir, il faut aller à Paris et tous les éditeurs sont à Paris. Ну, действительно, во Франции тоже считается, если вы хотите преуспеть, то нужно ехать в Париж, потому что все издательства находятся в Париже. Mais quand on est écrivain, on a quand même l'avantage de pouvoir le faire n'importe où, donc y compris très loin de Paris. Но, с другой стороны, когда вы писать вы можете везде и, в общем, довольно далеко от Парижа. Et donc un écrivain peut avoir quand même une double vie. И писатель, у него есть такое преимущество, что он может вести двойную жизнь. On va dire 80% de sa vie chez lui, n'importe où, à écrire. 80% своей жизни он может проводить там, где ему хочется, дома, вне дома, потому что он пишет. Et 10 ou 20% à Paris avec l'éditeur ou aller faire des signatures, y compris à l'étranger. Ну и 10-20%, конечно, он должен проводить время в Париже, съездить, встречаться с читателями, подписывать книги по Франции и где-то за границей. Mais quand même, la vie d'écrivain reste quand même une vie pratiquement de moine et très, très calme à écrire et donc très solitaire. Ну, я все-таки настаиваю, для меня жизнь писателя, знаете, я бы сравнила ее с монашеской жизнью, потому что это жизнь такая, которая требует большого уединения. Ceux qui disent le contraire ne sont pas des vrais écrivains. Вот. А если есть писатели, которые живут по-другому, то мне кажется, это не настоящие писатели. Вот, кстати, о путешествиях мой следующий вопрос. Есть такой, немного, может быть, не самый известный во Франции, но известный у нас писатель по имени Жюль Верн. Как известно, он писал свои необыкновенные путешествия, фактически не выходя из своего собственного кабинета и, по сути, не был ни в одной описываемой им стране. У вас экзотических стран в книгах не меньше, чем у Жюля Верна. Вопрос, нужно ли вам побывать в этой стране, вот как, например, в вашей новой книге «Я слишком долго мечтала», там описывается Азия времен, вот недавно, вот цунами. Сколько стран из тех, что вы описываете, вы посетили лично? Alors, Jules Verne est aussi très très connu en France. Знаете, небольшое уточнение, Жюль Верна во Франции тоже знают. Et je pense que parmi les livres qui m'ont donné envie d'écrire, Michel Strogoff en Sibérie m'a vraiment donné envie d'écrire. И действительно, наверное, среди тех книг, которые больше всего повлияли на меня, дарили мне вот это желание писать, книга про Мишеля Строгова, да, про его путешествие в Сибирь, оказали на меня большое влияние. Parce que je ne savais pas, enfant, à 12 ans, à quoi ressemblait la Sibérie. Потому что действительно, когда мне было 12 лет, у меня не было даже какого-то малейшего представления, я не мог придумать, на что вообще похожа Сибирь. Donc pour moi, la Sibérie et Irkoutsk, etc., c'était Michel Strogoff et ce que Jules Verne m'en faisait rêver. И Сибирь, как я себе ее представлял в 12 лет, это была Сибирь Жюля Верна, Мишеля Строгова, Сибирь, Иркутск, все эти знания, которые я почерпнул из книг Жюля Верна. Et moi, à mon tour, quand j'ai commencé à écrire, j'ai eu cette envie d'emmener les lecteurs dans des endroits où ils n'iraient jamais et pour leur faire rêver à ces endroits. И действительно, когда я сам начал писать, у меня было это желание перенести читателей в те страны, в те места, в которые они никогда не попадут, и заставить их мечтать. Après, le mieux, c'est toujours d'aller voir les lieux dont on a envie de parler, parce qu'on joint l'utile à l'agréable. И, ну, действительно, я здесь согласен с вами, что, наверное, правильнее всего совмещать приятное с полезным и посещать все-таки те места, о которых я буду рассказывать сегодня. Donc c'est vrai que je suis allé en Corse, je suis allé au Canada, je suis allé sur l'île de la Réunion, par exemple, donc de très beaux endroits pour mes romans. И действительно, я ездила в Корсику, и в Канаду, и на Реюньон, все те места, которые я описываю в своих книгах. Mais il y a aussi des endroits où je n'irai jamais parce que c'est trop compliqué ou parce que c'est difficile qui en méfait de ma famille. Но есть также места, куда я никогда не поеду по разным причинам, потому что это
сложно для моей семьи. Et du coup, c'est un vrai privilège quand on est écrivain de pouvoir y aller quand même, simplement en écrivant un roman sur ces lieux. Вот, и действительно, это такая важная привилегия, которая есть у писателей, писать, рассказывать о тех местах, в которых он никогда не был, и заставлять вас путешествовать в этих местах. Par exemple, le dernier roman que j'ai publié en France, qui s'appelle Tout ce qui est sur Terre doit périr. Например, в последнем романе, который вышел во Франции, «Все, что есть на земле, должно исчезнуть», Parle de l'arche de Noé, donc se passe beaucoup sur le mont Ararat et au Kurdistan. Вот, и в этой книге речь идет о Ноевом ковчеге, и действие происходит как раз на горе Арарат, это Армения, это Курдистан. Mais il y a aussi une grande partie du roman qui se passe en Azerbaïdjan, au Nakhitchevan. Вот, и есть еще большая часть как раз в этом произведении, где действие происходит в Азербайджане, в Нахичеване. Et même une partie terrible qui se passe à Kaliningrad, dans l'université de Kaisersberg, donc en Russie. Даже есть такая ужасная часть, которая происходит в Калининграде, в университете бывшего Кёнигсберга. Et ce sont des lieux que je ne connais pas du tout, peut-être que je n'irai jamais, et j'ai vraiment rêvé beaucoup en me documentant et en écrivant, par exemple, sur Kaliningrad. И действительно, это те места, в которых я никогда не был, скорее всего, уже никогда не попаду. И когда я писал, использовал описание этих местных произведений, я работал с разными источниками, много про них узнал, но там никогда не был. Donc voilà, donc c'est formidable d'être écrivain parce qu'on peut, si on veut faire voyager ses lecteurs, on voyage aussi. Поэтому это совершенно замечательная профессия быть писателем, потому что мы и сами путешествуем, когда описываем эти места в своих произведениях, и еще можем таким образом заставить путешествовать наших читателей. Вы знаете, когда я начал читать вашу биографию, пытаясь разгадать какую-то загадку, вот для меня какая была загадка, прежде всего связанная с Мишелем Бюсси? Его книги, как я уже сказал, один из главных рождественских подарков во Франции. Нам трудно себе представить людей, которые на Рождество дарят детектив. Обычно хочется чего-то светлого, без насилия, без крови и так далее. То есть жанр вроде бы и не рождественский, но тем не менее это так. Книги Мишеля Бюсси «Лидеры в Рождество». А потом я понял, что описание детектива Мишеля Бюсси как изящного, оно говорит только вот долю процента от того, чем является его книги. Главное то, что есть в его книгах, они семейные. Это тот уникальный случай, когда главным персонажем детектива является именно семья, семейная тема, теплота вот этого близкого окружения. И вот, собственно, наверное, ответ, почему книги Мишеля Бюсси востребованы в Рождество. Ну, сейчас я хотел спросить о вашей семье. Много ли читателей ваших книг в вашей собственной семье? Часто ли вы делитесь с ними замыслами, может быть, с черновиками? И в конце концов, читают ли ваши собственные дети ваши книги, я не говорю детские, а взрослые? Beaucoup de questions. Много вопросов у вас накопилось. Mes romans, je les écris toujours tout seul, un peu en secret, jusqu'à ce que j'ai terminé mon roman. Ну, вообще романы я пишу вот в одиночестве, потому что никто их не видит и не читает, пока я его полностью не закончу. Et je les fais lire seulement après à mon ami, à mes enfants, à un cercle d'amis. И уже потом, когда они закончены, возможно, я дам почитать друзьям, ну, какому-то узкому кругу друзей, детям. C'est un peu comme un tableau qu'on peint en secret, et puis après on réunit tout le monde, et puis on retire la toile pour dire voilà, ça y est, j'ai travaillé pendant un an, voilà le résultat. Я бы, наверное, сравнил это, знаете, с работой художника, который работает над каким-то произведением, заканчивает его, потом приглашает всех, срывает покрывало и показывает результат своего творчества, вот этот результат, над которым он работал в течение всего года. Mais avant, c'est la chambre secrète où il ne faut pas aller. Voilà, c'est mon univers et je ne veux rien dire avant. Но до этого это такая секретная комната, куда не нужно заходить. Это мой мир, и это мой мир, куда хода нет. Même mon éditeur ne sait rien quelques mois avant la sortie du livre. Даже должен открыть вам секрет, даже мой издатель, он не знает ничего о моем произведении, еще вот буквально за несколько месяцев до того, как выйдет книга. Parce que je veux préserver cet effet de surprise. Pour moi, un roman, il faut le voir en entier et terminé. Exactement comme un tableau. On ne va pas apprécier le même tableau si on a vu les brouillons avant. Потому что для меня важно, чтобы был вот этот эффект сюрприза, да, когда, вот, как я привел вам сравнение с картиной, да, когда что-то создано, и когда вот это вот видите, и у вас прям есть эта такая реакция, какое-то впечатление, потому что для меня тоже важно увидеть это.
Après, c'est vrai que pour la question des cadeaux de Noël, c'est vrai que mes lecteurs, souvent je vois plusieurs générations de lecteurs, les filles, les mamans et les grands-mamans. А потом то, что касается как раз вашего вопроса о рождественских подарках, я часто вижу, что вот мои читатели — это девушки, это женщины, это матери, это часто бабушки тоже. Parce que je pense que mes romans sont à la fois, comme on parle de suspense, avec des rebondissements, etc., tout le monde peut les aimer, en quelque sorte. Ну, потому что, с одной стороны, действительно, в моих романах там есть саспенс, да, это части триллеры, и, наверное, каждый находит в них что-то, то, что им близко. Mais il y a toujours des petites choses plus dérangeantes sur la famille, sur l'échec, sur la vengeance, sur le mensonge, et c'est aussi des choses qui peuvent toucher les gens. И действительно, ну, кроме вот этого момента саспенса, триллера, там есть какие-то другие истории. Могут быть любовные истории, там могут быть приключения, там могут быть истории мести, семейные истории. И вот, наверное, вот в таких моментах каждый находит свое, что трогает именно его. Voilà. Et en France, on partage, je crois qu'on partage beaucoup les livres, c'est-à-dire que les gens au travail échangent des idées sur les livres ou dans la famille. Voilà. C'est pour ça qu'on offre beaucoup des livres, parce que ça permet de parler de... C'est un cadeau très personnel, un livre. Si on a aimé un livre, donc on va l'offrir à quelqu'un qu'on aime. Donc voilà, en espérant qu'il l'aime aussi. Ну и во Франции, знаете, вот книга, она все-таки, она очень хорошо присутствует в нашей жизни. Мы делимся какими-то нашими идеями, делимся нашими впечатлениями о том, что мы прочитали, делимся книгами. И с другой стороны, это тоже какой-то очень личный такой предмет. Поэтому, наверное, для людей получить книгу в подарок, подарить книгу — это такой важный момент. Кстати, у нас существует миф уже давно в обществе, я его неоднократно слышал, что Европа не читает. Вот это я постоянно читаю в блогах, что вы видели хотя бы одного европейца, у которого дома есть библиотека. Так вот, я могу сказать, что у Мишеля дома огромная библиотека, и в числе его книг есть одна, представленная в 40 экземплярах, насколько я понимаю. Может быть, их уже намного больше. Мне кажется, эта книга, вы сами уже поняли, о какой книге идет речь, она очень повлияла на все ваше творчество, потому что в любом вашем произведении я вижу вот этот аромат, элемент детства. Странно видеть это в детективе, но вот это детское светлое восприятие, оно у вас присутствует. Может быть, вы сами расскажете о ваших отношениях с этой книгой? Alors ce livre, oui, c'est le Petit Prince d'Antoine de Saint-Exupéry. Эта книга — это «Маленький принц» Антуана Сент-Экзюпери. Qui est le livre français le plus connu sûrement à l'étranger. Которая, естественно, книга, французская книга на французском языке, которая больше всего известна в Франции за границей. Et un des 2 ou 3 livres les plus vendus au monde. И, наверное, она среди самых продаваемых книг. Alors c'est vrai que je collectionne les éditions du Petit Prince en différentes langues. И это правда, у меня есть коллекция изданий «Маленького принца» на разных языках. Donc si vous avez des petits princes dans des langues rares autour de la Russie, je suis preneur. И если вдруг у вас где-то там есть какое-то редкое издание «Маленького принца» на каких-то редких языках, это был бы лучшим подарком для меня, наверное. Et ce qui est, comment dire, intéressant avec ce conte, le Petit Prince, c'est qu'il y a une première approche qui apparaît très simple, avec une morale très simple, très belle, qu'on peut expliquer facilement aux enfants. И то, что мне очень нравится в этой книге, действительно, что на первый взгляд такая очень простая история, которую просто рассказать детям с простой моралью. Et quand on vieillit, qu'on relit Le Petit Prince, ou qu'on s'intéresse au moment où Saint-Exupéry a écrit Le Petit Prince, où il était pendant la guerre, très déprimé, peut-être s'est-il suicidé, on comprend que Le Petit Prince est quelque chose qui, au contraire, est quelque chose de beaucoup plus désespéré, beaucoup plus triste. Et donc voilà, donc on a quelque chose qui est assez étrange finalement dans Le Petit Prince, et c'est comme souvent les contes philosophiques, chacun peut y lire quelque chose, mais moi je suis persuadé que dans Le Petit Prince, c'est quelque chose qui est extrêmement triste et mélancolique et assez désespéré, mais qui est aussi, on dit souvent que c'est un évangile laïque, et donc je crois beaucoup à ça. Oui. Ну, действительно, когда мы взрослеем, да, возвращаемся к этой книге, и мы видим, что это, в общем-то, уже не простая детская сказка. Это книга, в которой много отчаяния, в которой даже есть какие-то
моменты депрессии, но при этом это книга, которая остается с нами и которой мы возвращаемся часто, потому что там есть разные моменты, и мне кажется, не случайно эту книгу называют еще светской Библией, да, потому что в этой книге есть действительно все, и это такая очень важная философская сказка. Et on dit souvent que Le Petit Prince, c'est un conte sur la responsabilité. On est responsable de ce qu'on a apprivoisé. Mais moi, je pense que Le Petit Prince, c'est avant tout un conte sur la liberté. C'est-à-dire qu'on doit laisser partir ce qu'on aime. Часто говорят, что «Маленький принц» — это книга об ответственности, да, что мы отвечаем за тех, кого приручили. Но для меня это прежде всего книга о свободе, о том, что нам нужно научиться отпускать тех, кого мы любим. Вот вы очень хорошо процитировали именно эту фразу из «Маленького принца», потому что мой следующий вопрос был как раз связан с тем, а можете ли вы выразить идею своих книг вот такой вот одной фразой? Очень много популярных цитат из ваших книг и на французских ресурсах, и на русских. Кстати говоря, очень забавно наблюдать различия. Но какую бы вы фразу сами подобрали для того, чтобы описать все книги Мишеля Бюсси? Oh là, c'est compliqué comme question. Сложноватый вопрос. У меня такая фраза есть. Ah alors j'essaye après vous. Я попробую, а потом вы. Alors, il y a une phrase du Petit Prince que j'aime beaucoup, c'est la dernière, qui dit aucune grande personne ne comprendra jamais que cela a autant d'importance. Есть фраза из «Маленького принца», действительно, да, которая заканчивается «Маленький принц», которую я очень люблю, что ни один взрослый не поймет, насколько это важно. Sous-entendu évidemment que quand on grandit, quand on vieillit, il y a des choses qui disparaissent, une innocence qui disparaît, enfin quelque chose qui nous fait grandir, vieillir, etc. et qui fait qu'on perdra quelque chose. Il y a quelque chose qu'on ne reverra plus jamais comme quelqu'un d'innocent qui découvre, voilà, quand on voit quelque chose pour la première fois. Donc je pense que c'est pareil pour les romans, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose, il faut essayer de retrouver toujours une espèce d'innocence perdue. И возвращаясь к этой последней фразе из «Маленького принца», действительно, она, скорее всего, подразумевает, что взрослее, старее мы что-то теряем. Действительно, мы теряем, наверное, какое-то вот это ощущение детства, мы теряем эту детскую невинность. И, наверное, вот, может быть, вот примерно об этом же я, naverное, хотел бы сказать в отношении моих книг. Et après, c'est pas une citation, mais c'est ce que, pour moi, le roman idéal, le roman à suspense idéal, c'est celui où, pendant toutes les pages, le lecteur se dit c'est impossible, je ne comprends pas, il ne va pas y avoir d'explication réaliste, enfin, voilà, tu vois. Et l'auteur donne l'explication en une ligne, simplement. Il n'a pas besoin de 30 pages, juste une ligne, et ça suffit pour tout comprendre et se dire ça y est. Et alors, c'est difficile, il faudrait oser le faire, mais pour moi, c'est ça le roman idéal. И, знаете, наверное, я не предложу вам цитату, но я предложу вам рецепт того, что для меня было бы, наверное, идеальным триллером. Да? Это вот роман, где на протяжении всего действия читатель думает, нет, это невозможно, так не может быть. Я никогда ничего не пойму, и это вообще невозможно, потому что так не может быть, совсем никак. И вот где-то вот и ответ, он дается в одной фразе. И вот после этой одной единственной фразы вам все становится ясно, все становится на свои места. Для меня это, наверное, рецепт идеального триллера. Если выразить мое понимание романов Мишеля Бюсси, вот помните, была у Брэдбери такая книга о скитаниях вечных Земле, так вот, если пытаться придумать такое же название, для меня это о времени, о мечте и о семье. Эти три слова, которые все-таки выражают, мне кажется, суть всех романов Мишеля, я не знаю, согласится он с этим или нет, потому что во всех его романах он постоянно возвращается к этим трем темам. Oui, c'est tout à fait vrai, bravo. Et en plus, j'aime beaucoup Bradbury, c'est un de mes auteurs, et je suis tout à fait d'accord avec ça. Oui. Абсолютно с вами согласен, потому что и я тоже люблю Брэдбери, и ваше резюме моего творчества, оно мне очень нравится. На самом деле вопросов у меня очень много, но я думаю, что нужно еще дать внимание нашим гостям. Но последний вопрос, который для меня очень важен. Мы имеем дело с, казалось бы, легковесным жанром, может быть, даже легкомысленным для многих детективов. Но, тем не менее, французские писатели своим творчеством очень часто меняли реальность.
Мы все прекрасно знаем, а может быть и нет, о том, что тот самый собор Нотр-Дам-де-Пари, которым мы восхищаемся, он был спасен Виктором Гюго, и благодаря его роману, потому что он был забыт, заброшен, и фактически его собирались снести. Его спас Виктор Гюго. Романы Эмиля Золя помогли изменить законы Франции, когда он вмешался в дело Дрейфуса и написал свой знаменитый памфлет «Я обвиняю». Они тоже изменили историю. Так вот, вопрос. Мишель, мне кажется, во многом попытался тоже что-то изменить в своем романе, и все-таки она красавица, когда он затронул, казалось бы, совершенно нетипичные для детектива острые социальные темы понимания, родства культур. Есть ли у вас мечта изменить мир своими книгами? Non, changer le monde par mes livres, c'est, comment dire, c'est pas moi qui peux le dire, enfin non, je pense pas que mes livres changent le monde. Нет, вы знаете, наверное, такой амбиции изменить мир моими книгами, моим творчеством скорее нет, потому что я не думаю, что мои книги изменят. Mais par contre, ce qui est extraordinaire, c'est quand on met un roman dans un lieu précis, ensuite, ce roman est associé à ce lieu, et ce lieu devient différent. Но что вот для меня абсолютно точно и очевидно, что когда мы пишем в своем произведении о каком-то месте, благодаря этому произведению, этому роману, само место становится другим. Par exemple, on parlait de Victor Hugo, j'ai écrit un roman, Mourir sur scène, où on va dans l'endroit où il a perdu sa fille Léopoldine et où est enterrée sa famille, ses filles et sa femme. Например, сейчас говорили про Виктора Гюго, и у меня есть роман, который называется «Умереть на сцене», где я рассказываю про Виктора Гюго, о смерти его дочери Леопольдины, вот, о его семье, и действительно это конкретное место, и произведение меняет это место тоже. Et ces tombes étaient à l'abandon, et après mon roman, ils ont été un peu obligés de les remettre neuves, parce que pas mal de gens venaient les revisiter. Потому что могила Леопольдины, она была заброшенная, никто, в общем-то, за ней не следил, а после того, как вышел мой роман, ситуация каким образом изменилась. Да? И люди стали туда приходить, и в другое состояние привели. Donc un petit peu. Но это такое вот небольшое, но изменение. Ну, если даже такой момент изменился в мире, пусть маленький, пусть крохотный, это уже повод для того, чтобы продолжать писать дальше, как мне кажется. Очень обидно, если книга не меняет мир, пусть даже в таком небольшом моменте. Друзья, ну что ж, вопросов у меня еще много. Ваши вопросы есть к нашему гостю? Кто-то хочет спросить что-то? Да, пожалуйста. Вы хотите, да? Здравствуйте. Здравствуйте, спасибо большое за ваше творчество. Вопрос такой, читаете ли вы книги своих конкурентов, других писателей, авторов детективов, и можете ли вы назвать 3 современных французских авторов, которых обязательно нужно читать? Спасибо. Я даже знаю, кто имеется в виду. Oui, je lis. D'ailleurs, ce ne sont pas mes concurrents, ce sont souvent mes collègues. Да, конечно, я читаю, и, наверное, я не хотела бы называть их конкурентами, скорее коллеги. Et comment dire, alors trois qu'il faut lire absolument. Allez, je vais dire des genres très différents. Je vais dire quand même... И 3 имени, которые я назову, вы знаете, речь идет о очень разных авторах. Je sais qu'il est très connu en Russie, donc je vais le citer parce que je l'ai lu avant moi-même d'écrire. C'est Bernard Werber. Один автор, который я знаю очень известен в России, я знаю, что недавно сюда приезжал, это Бернар Вербер. Je vais dire aussi quelqu'un dont j'aime beaucoup l'écriture, qui est Anna Gavalda, parce que je sais qu'elle est aussi traduite en russe. Вот я тоже очень люблю творчество Анны Гавальды, я знаю, что она известна в России, что вы ее тоже очень любите, читаете. Et ensuite, il faudrait que je trouve un troisième sans vexer ceux que je ne vais pas citer. Так, теперь мне нужно найти 3-го, но чтобы не обидеть всех остальных, про кого я не буду говорить сегодня. Je vais dire Franck Tilliès, parce que je sais qu'il est aussi traduit en russe, et c'est très bien, ses romans, j'aime beaucoup, et en plus c'est un ami. И 3-й автор, я знаю, что его творчество тоже переведено на русский язык, это Франк Тильяс.
Потом это еще и хороший друг, и я тоже очень ценю его творчество и роман. Спасибо. Есть еще вопросы? Пожалуйста. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, какую книгу из своих вы считаете наиболее удачной, наиболее любимой? И есть ли книга, которую вы считаете менее удачной для себя? И если бы встал вопрос об экранизации, какую бы книгу вы хотели, чтобы экранизировали? Alors, bien sûr, je ne répondrai pas aux deux premières questions. Конечно же, я не отвечу на первый вопрос. Ils sont tous les mieux réussis et ils sont tous les moins bien réussis. Потому что я считаю, что они все и удачные, и неудачные по-своему. Mais au-delà de la plaisanterie, c'est vrai que j'aurais du mal à retirer un livre parce qu'ils ont tous une histoire particulière et à chaque fois, voilà, c'est vraiment comme des enfants et chacun a vraiment, enfin, j'ai un attachement vraiment très très fort à chacun de ces livres. Ну и если честно, вот без шуток, правда, очень трудно выбрать одну книгу, в общем-то невозможно, потому что каждая из них это отдельная история, и каждая книга это, ну, знаете, как ребенок, к которому ты, может быть, ко всем по-разному, но ты ко всем к ним привязан. Et pour le roman qui pourrait être à l'écran, c'est vrai qu'il y a un roman qui s'appelle Nymphéa Noire, qui je crois n'est pas encore traduit en russe. И то, что касается экранизации, есть роман, который называется «Черные кувшинки». Я не знаю, перевели его уже на русский язык. Oui, et voilà, et c'est vraiment un roman que j'espère qu'il sera pour... И я вот этот роман «Черные кувшинки», я очень надеюсь, что будет... Qui sera pour le cinéma. C'est un roman qui se passe à Giverny dans l'univers des impressionnistes et je rêve de voir ça sur un grand écran. Я не знаю, читали ли вы уже или нет этот роман, но действие этого романа происходит в Живерни, такая всемирно известная уже, наверное, деревня импрессионистов, где жил Клод Моне, и мне бы, конечно, очень хотелось увидеть этот роман с большого экрана. D'ailleurs, il y a un signe puisque dans ma chambre d'hôtel, il y a une représentation des nymphéas de Monet, donc c'est forcément un signe. И, вы знаете, я вот вижу даже некоторый знак, потому что в гостинице, где сейчас я живу, там есть репродукция картины Клод Моне. Кстати говоря, на ваш вопрос отлично отвечает моя любимая цитата из романа Мишель Бюсси, которую я не озвучил, и которую считаю квинтэссенцией всего, что он пишет. Я не буду говорить дословно, к сожалению, я не помню наизусть, но смысл передаю такой. Твоя жена не должна быть самой красивой женщиной в мире. Всегда найдется тот, кто ее намного прекраснее. Ты можешь каждый год жениться на мисс Мира, но она рано или поздно будет стареть. Свою любовь не надо сравнивать с другими. Наверное, это относится не только к женщинам, это относится и к книгам, да, собственно говоря, и к стране, видимо, так. Я так понимаю. Так что, может быть, поэтому Мишель не отвечает на этот вопрос. Кстати говоря, я еще раз возьму микрофон, потому что еще у меня вопрос в этой связи. Я знаю, что Мишель, вот не понаслышке, я знаю, что Мишель очень серьезно относится к оформлению своих книг. Он очень внимательно смотрит на обложки, оценивает иллюстрации, выбирает. То есть эта работа очень непростая. На самом деле очень придирчивый человек. Насколько легко было работать с телевидением? Одно дело, когда вы выбираете одну статичную картинку для своей книги, а другое дело, когда у вас подряд идут 3 фильма. И насколько было тяжело оценивать картинку в кадре? И что в итоге, вам понравилась хоть одна экранизация или нет? Alors, oui, sur les couvertures, mes romans dans les différents pays ont des couvertures très très différentes. Ну, действительно, сначала давайте про обложки. Правда в том, что вот мои романы в разных странах, у них разные обложки. On a presque l'impression Очень разные. Que chaque pays projette sa culture sur mes romans. И у меня есть такое ощущение, что каждая страна, она пытается немножко внести своей культуры вот через обложку в мой роман. En Russie, par exemple, les couvertures sont plus romantiques et un petit peu fantastiques. Вот я заметила, что в России мои обложки, они как-то более такие романтичные, фантастичные. Alors, par exemple, en Angleterre ou dans le monde anglo-saxon, c'est beaucoup plus thriller, beaucoup plus noir. Вот в то время как в Великобритании и вообще в англосаксонском мире они такие более, наверное, мрачные, более темные. Они хотят подчеркнуть тот аспект, что это триллер, что там все как-то нерадостно.
Donc c'est assez intéressant. Après, sur la télévision, moi j'ai pas finalement beaucoup travaillé avec eux. Ну, то, что касается телевидения, я не могу сказать, что я много работала вместе с ними. J'ai essayé un peu, mais j'ai vite considéré que c'était un petit peu du temps perdu. Я, так немножечко прикоснулся к этому, но пока у меня такое ощущение, что это потерянное время. C'est un peu comme si Victor Hugo, dont on parlait, revenait pour dire non, le film Notre-Dame de Paris ou le dessin animé de Disney de Monsieur Notre-Dame, c'est pas comme ça qu'on a fait mon œuvre. Вы знаете, как если бы сейчас Виктор Гюго вернулся и сказал, нет, вы знаете, вот фильм по Нотр-Даму де Пари, это не совсем то, что я имел в виду, а вот этот вот комикс по Нотр-Даму, это тоже не совсем то, что нужно. Donc c'est beaucoup plus simple de fermer les yeux et de dire voilà, et d'avoir la surprise après. On peut être déçu, pas déçu. Поэтому, знаете, это такая стратегия, наверное, удобная и простая. Какое-то время отпустить и уже увидеть результат. Ну, конечно, может быть разочарованным, может быть менее разочарованными, но, наверное, если вы не можете контролировать эту ситуацию, говоря про телевидение, то, может быть, надо отпустить. Sinon, c'est beaucoup de frustration à chaque fois qu'un personnage disparaît, qu'une scène disparaît. Enfin, on a l'impression que tout le roman disparaît comme ça au fur et à mesure. Donc, il vaut mieux ne rien savoir et avoir une crise cardiaque finalement à la fin. Потому что, знаете, это всегда такая большая фрустрация, когда там вырезают какую-нибудь сценку, вырезают какого-нибудь персонажика. Вот я как-то каждый раз из-за этого переживаю. Ну, наверное, самое простое это вот увидеть уже результат и получить свой инфаркт в конце. Мишель, еще вот мы затронули вообще, по-моему... сейчас, минуточку, вопрос. Да, пожалуйста. Здравствуйте. Можно ли узнать дату выхода в свет вашего следующего романа? Oui, le nouveau roman devrait sortir en février, début février, donc bientôt. Вот мой новый роман должен выйти в начале февраля во Франции, уже совсем скоро. Après, je ne sais pas quand est-ce qu'il sera traduit. Но я не могу сказать, когда его переведут на русский язык. Mais il y a beaucoup déjà de romans traduits en russe. Но я вот вижу и знаю, что много моих романов уже были переведены на русский язык. Mais comme je sors un roman à peu près tous les ans, Ну и поскольку я стараюсь все-таки писать по роману в год, mon éditeur russe avec les traducteurs ont du mal à me rattraper. я знаю, что мои российские издатели и переводчики, им немножко трудно за мной поспевать. Особенно если учитывать, что в следующем году у нас выходит минимум 3 романа Мишеля Бюсси, включая те, что еще не были переведены на русский. Вообще наше издательство собирается выпустить всего Бюсси, насколько это возможно. Вот, есть у нас такая большая программа. Ну, надеемся, что мы все-таки будем успевать. А может быть, спойлер какой-нибудь насчет следующего романа? C'est un roman qui va se passer très loin de la France. Так, маленький спойлер. Значит, действие этого романа будет происходить далеко от Франции. Dans un lieu très exotique. В одном очень-очень экзотичном месте. Et c'est un roman qui sera un petit peu beaucoup plus sur l'esprit Agatha Christie et Petits-Nègres. И как-то по духу он будет чуть-чуть напоминать 10 негритят Агаты Кристи. Очень хороший путь от Мариса Леблана к Агате Кристи. Потому что первая книга Мишеля Бюсси, она, по сути, повторяла атмосферу книги Мариса Леблана. Oui, c'est vrai, mais je pense que Maurice Leblanc, qui a créé Arsène Lupin, a beaucoup dans ses romans, beaucoup de trouvailles qui sont finalement très proches d'Agatha Christie. Да, согласен с вами, но и при этом я думаю, что у Мариса Люблана, а это автор Арсена Люпена, у него есть такие находочки, такие фишечки, интересные вещи, которые тоже напоминают мне Агату Кристи. Par exemple, on dit toujours que c'est Agatha Christie qui a inventé, avec le meurtre de Roger Ackroyd, le fait que le narrateur soit le coupable. Потому что это вообще находка, говорят, что это находка Агаты Кристи, да, когда она в своем произведении о смерти Акройда, когда у нее автор, рассказчик, и становится, собственно, мы узнаем, что он и, собственно, преступник.
Mais en réalité, c'est Maurice Leblanc avec Arsène Lupin qui l'a inventé. Но на самом деле это Морис Леблан и со своим Арсеном Люпеном, кто придумал эту схему. Car dans la toute première aventure d'Arsène Lupin, où Maurice Leblanc l'invente, c'est Arsène Lupin qui raconte son voyage sur l'Atlantique et on recherche partout Arsène Lupin et Arsène Lupin dit à la fin Arsène Lupin, c'était moi. Donc et on a oublié. Потому что вот в своем первом произведении, где он рассказывает о путешествии Арсена Люблана, он рассказывает про Арсена Люблана, о истории, и уже в конце книги только мы узнаем, что вот Арсен Люблан это он. Мишель, вы великолепный соблазнитель. Вы успешно соблазняете миллионы человек своими книгами, миллионы читателей. Но сами, по-моему, избежали одного соблазна, которого не избежал ни один из авторов детективов. У вас до сих пор нет ни одной серии, ни одного цикла. Все авторы детективов, без исключения, насколько я понимаю, они писали циклами, вводили сквозного героя, потому что читателям привычнее следить за любимым персонажем. Вы каждый раз не только бросаете человека в абсолютно новую культурную среду, в другую страну, но и категорически избегаете и общего героя, и еще один важный момент — образа детектива как такового. У вас фактически нет образа детектива в книгах. Это отличает от большинства книг. Может быть, когда-нибудь вы все-таки соблазнитесь и придумываете такого вот универсального героя для ваших романов, или это осознанное избегание? Oui, c'est toujours, comment dire, on a toujours envie de créer un personnage et que ce personnage va rester, même si en tant qu'auteur on est oublié. Я понимаю, наверное, тех писателей, которым хочется вот, придумать этого персонажа, или они уже придумали этого персонажа, который будет перекочевывать из одного произведения в другое, а самого автора забудет. C'est l'avantage d'un personnage récurrent, c'est quand on devient un vieil écrivain et qu'on écrit toujours la même chose et que personne ne vous lit, il y a encore le personnage récurrent qui reste célèbre, même si l'écrivain est oublié par tout le monde. И действительно, наверное, для стареющих писателей вот возвращение к такому успешному персонажу, который продолжает свои приключения, который продолжает жить вот этой литературной жизнью, вот, наверное, это какое-то решение, да, писатель стареет, его уже вообще забыли, кто это, что это, вот, а персонаж продолжает жить и пишутся новые истории. Mais le problème, c'est que pour avoir comme ça un personnage récurrent, il est soit détective privé, soit policier, soit peut-être journaliste, mais il faut qu'il lui arrive toujours beaucoup d'aventures et d'enquêtes, et donc ça ne peut pas arriver à quelqu'un d'ordinaire. Вот, но проблема с таким персонажем, что, как правило, это либо полицейский, либо частный сыщик, либо какой-то журналист. И, значит, на протяжении всей жизни с этим человеком случается много каких-то разных приключений, разных совершенно необычных историй. И, на мой взгляд, это совсем не то, что происходит в жизни обычного человека. Et moi, je ne connais pas de policier, je n'aime pas spécialement la police, je ne suis jamais rentré dans une gendarmerie, donc je ne connais pas les armes et tout ça, donc ce n'est pas mon univers. Et donc je m'ennuierais beaucoup si, avec ce personnage, il fallait en plus que je sois crédible par rapport à tout ce qui se passe dans l'univers de la police ou des enquêtes officielles. И я здесь вам сделала небольшое признание. Я, честно говоря, не знакома с полицейскими. Вообще этот мир для меня далек, и не могу сказать, что он меня сильно привлекает. Я, наверное, даже ни разу не ходила ни в одну жандармерию. Вот, поэтому если все-таки вот выбрать такого персонажа и переходить с ним из одной истории в другую, ну, я буду, наверное, не очень как бы честен, да, в своем творчестве, потому что это все-таки это не мой мир. Et puis en fait, peut-être que je suis très méchant et que j'adore tuer mes personnages ou les faire vieillir tellement qu'ils ne peuvent pas avoir une nouvelle aventure ou raconter toute leur vie et leur drame de manière à ce qu'ils ne puissent pas revenir. Donc c'est vrai que souvent dans mes romans, j'aime bien qu'on ne puisse pas faire de suite. Ну, а может быть, я такой вот злой и нехороший, что вот мне нравится, когда в моей книге иногда персонажи погибают, их убивают, иногда они просто стареют настолько, что, в общем-то, они уже не могут перейти в другую книгу. Вот есть такой еще момент. Я не хочу, чтобы они перекочевали в другие истории. Et c'est pour ça en général que je n'aime pas les séries télévisées ou Netflix que tout le monde aime, parce que la plupart de ces séries, même excellentes, ne se terminent jamais. Вот и, наверное, эта часть объясняет, почему я не люблю сериалы, да, вот эти сериалы там на Netflix или другие, потому что действительно все вот эти одни и те же персонажи и вот эти сериалы, которые никогда не заканчиваются. Ну, не люблю. Спасибо. Последний вопрос есть?
Я как раз в продолжение того вопроса, который задали Виталий, хотела вот о чем спросить. Во всех последних романах Мишеля Бюсси, ну, по крайней мере, те, которые выходили в «Фантоме», главное действующее лицо или лица – это всегда женщины или девушки. Естественно, там тоже есть мужчины, и, естественно, есть таинственный, иногда кровавый детектив, но всегда есть романтическая составляющая. И всегда женские персонажи выписаны, на мой взгляд, гораздо ярче, выпуклее, контрастнее, психологичнее, тоньше, чем мужские. Мужские, они всегда как-то там вот, ну, таким фоном немножко идут. У меня вопрос такой. Это потому, что Мишель пересмотрел в последние годы свой взгляд на женщину в жизни человека, или потому что понимает, что женщины все-таки самые главные покупатели? То есть это идет от сердца или от кошелька? Перевожу. Non, je crois que c'est la vérité. Ну, это правда, вот то, что вы сказали, да? Je crois que les hommes sont plus lâches, plus menteurs, plus faibles, et que les femmes sont plus fortes, plus passionnées et plus directes, je crois. Oui. И я считаю, что да, мужчины, они, наверное, где-то, может быть, слабее, трусливее, а женщины, они ярче, сильнее, и вот поэтому и такое место в моем творчестве. Dans un couple, quand un couple ne va pas bien, c'est toujours la femme qui part ou qui finit par crever l'abcès, c'est jamais l'homme. Я не знаю, замечали вы или нет, но если в паре начинается какое-то несогласие, то, как правило, это женщины, которые все-таки решают взять на себя ответственность на то, чтобы вскрыть этот абсцесс, да, чтобы вот дальше ситуация уже... C'est presque toujours une femme qui est capable de sacrifier sa vie par amour ou pour ses enfants. C'est rarement l'homme qui, très souvent, va plutôt sacrifier le reste à sa carrière ou aux conventions sociales. Je pense que les femmes sont beaucoup plus capables de se dépasser d'elles-mêmes. И все-таки в жизни, наверное, тоже, как правило, женщины, да, они жертвуют своими какими-то перспективами, карьерными, другими, здоровьем ради семьи, ради мужчин, ради детей. Ну, как правило, все-таки это женщины, вы, наверное, со мной согласитесь. En tout cas, en tant qu'homme, c'est comme ça que je vois les choses. Alors peut-être que c'est pour ça que les femmes aiment bien acheter mes livres. Mais oui, c'est plus facile pour moi et plus vrai de raconter une histoire d'amour, de passion, de vengeance quand une femme en est l'héroïne que quand un homme en est l'héroïne. Ну, может быть, это то, что как бы и видит во мне женщина. Но для меня, честно говоря, всегда проще и интереснее рассказывать эту историю любви, историю мести, историю страсти, когда главным персонажем в ней является женщина. И, наверное, поэтому вот женщины и читают меня больше. Et puis c'est plus facile quand on est un écrivain qui écrit des choses parfois terribles, de se cacher derrière quelqu'un qu'on n'est pas. А потом, знаете, для писателя, когда он, ну, все-таки пишет иногда довольно-таки страшных и страшненьких вещах, да, там, убийство, триллер, вот всегда, наверное, проще встретиться, спрятаться за тем персонажем, которым ты не являешься. Поэтому за женщиной удобнее. Et c'est pour ça que souvent je me mets dans la tête, je fais parler à la première personne des femmes ou des ados ou des enfants, parce que comme ça je peux dire des choses terribles sans que ce soit moi. И поэтому иногда как раз в моих произведениях от первого лица говорят женщины, говорят подростки, говорят дети, и это позволяет мне сказать какие-то вещи, которые, может быть, от себя я бы не рискнул сказать. Par exemple, je suis corse d'origine et mon roman Le temps est assassin est un roman qui se passe en Corse. Et donc j'ai choisi une fille, une adolescente qui dit plein de choses terribles sur la Corse. Parce que sinon, si c'est moi qui les avais dit, jamais j'aurais pu retourner en Corse. Знаете, еще такой момент. Я вообще корсиканец, и в моем романе «Время убийца» у меня персонаж, который рассказывает много всего интересного, это девочка-подросток. Да, поскольку девочка и подросток, она может позволить себе сказать много чего такого, чего я лично не могу сказать. А если бы я сказала такие вещи от себя, то я, наверное, уже никогда бы не смог вернуться на Корсику. Я так и знал, что наше общение сведется к единственной фразе по-французски, которую знают абсолютно все русские, «chercher la femme». Вот. Но, тем не менее, у нас есть еще один вопрос, последний, наверное. Ага, сейчас, минуточку. Да, есть еще один важный момент, потому что помимо автора книгу обычно творят
еще несколько человек, и в частности, едва ли не меньшим автором является переводчик. И вот сейчас наша уважаемая Алла Штейнман из издательства «Фантом Пресс» хочет сказать пару слов о ней. Так как книги Бюсси переводили несколько переводчиков, и они все здесь присутствуют, я бы хотела их всех представить. Ирина Валерьевич, которая переводила как раз последнюю книгу. Саша Василькова, она перевела книгу, но она еще не вышла, выйдет прям буквально через месяц. Нина Катинская, Ниночка, встаньте. Это как раз книга «Анализ». Лена Клокова. Все остальное. Лена принимала участие еще и в редактуре. Спасибо. Ну, сказали, что у вас маленький вопрос. Пожалуйста. Будут ли еще рассказы? Они очень так интересно показали вас совсем с другой стороны. Маленький вопрос, а маленький. Это имеется в виду книга «Помнишь ли ты анализ?» Oui, j'espère. J'étais d'ailleurs très surpris que très vite ce recueil de nouvelles soit traduit en russe, parce qu'il n'a pas été traduit dans tant de langues. Enfin, souvent, c'est pas celui que l'on traduit en premier, donc je suis très fier qu'il... Да, будут. И вы знаете, мне очень приятно, и, честно говоря, я даже удивлен, что эта книга так быстро вышла в России, потому что она еще не выходила на многих языках. И я очень рад и, в общем-то, горд, что вот она получилась. Et oui, j'aime beaucoup le genre de la nouvelle, et notamment de la nouvelle, comme on dit en France, à chute, c'est-à-dire où il y a un twist final à la toute fin. И на самом деле мне очень нравится писателю вообще этот жанр, да, маленьких рассказов. И вот маленьких рассказов, где вот что-то такое основное, да, такой вот резкий поворот происходит в самом конце рассказа. Alors j'ai publié quelques nouvelles dans des recueils en France, et peut-être qu'un jour il y en aura assez pour refaire un nouveau livre. Вот за последнее время мои рассказы, они выходили такими маленькими, они выходили в журналах, и я думаю, что наберется достаточно для того, чтобы они вышли в новом сборнике. Спасибо. Ну что ж, друзья, сейчас, как говорится, перейдем к официальной части. Вопрос, где удобнее подписать, здесь или на стенде? Можно здесь, да? Пожалуйста, давайте.